Телегульскому лиману быть полноводным. Началась реализация проекта по созданию постоянно действующего канала, соединяющего лиман с Черным морем. Это позволит поднять уровень Телегульского лимана на 1,5 метра и предотвратить его прогрессирующее высыхание. На первоочередные работы Одесским областным советом уже выделено 19,5 миллионов гривен из собственного бюджета. Об этом заявил председатель облсовета Анатолий Урбанский, который выехал в село Сычавка на место проведения работ. Общий объем работ для восстановления канала, соединяющего Телегульский лиман с Черным морем, разбит на 3 этапа. Первый предусматривает строительство гидротехнического сооружения, которое предотвратит засорение канала песком и илом. На втором этапе планируется расширение и углубление самого канала согласно расчетам проектировщиков. На третьем этапе будет проведено благоустройство и укрепление берегов канала. Посетили село Сычавка с моими коллегами, депутатами областного совета, которые участвовали в разработке бюджетного плана на этот год, в котором мы предусмотрели выделение средств на восстановление канала, который соединяет Телегульский лиман с Черным морем. Также мы совместно нашей группой, которая сегодня приехала убедиться, что работы уже начались. Первые работы уже начались. Общий объем работ по спасению лимана оценивается в 73 миллиона гривен. Недостающие средства планируют получить из Государственного экологического фонда. В этом большую роль могут сыграть народные депутаты от Одесского региона. Важно то, что уже сделан первый и очень существенный шаг. Подготовлен проект, выделены средства на реализацию начального этапа работ. Огромное спасибо Олегу Джумберовичу Гутаталадзе в том плане, что он не только лоббирует это на уровне областного совета, и благодаря ему, конечно же, областной совет обратил внимание на эту проблему, но я знаю, что из его собственных средств очень много выделяется, выделяется именно не только на эту проблему, но и на проблему всего Коминтерновского района. Еще одним источником финансирования работ по возрождению Телегульского лимана может стать бюджет Николаевской области, так как левый берег лимана – территория наших соседей. Собираемся по инициативе председателя областного совета выехать в Николаевскую область, потому что Одесская область выделила, благодаря как раз помощи господина Урбанского, он огромную роль сыграл в этом вопросе, 19,2 миллиона гривен, за это ему огромное спасибо. И он приехал сейчас к нам, убедился в том, какая проблема сегодня насущная на этом лимане есть. Это проблема, которая решает не только вопросы экологии, она решает вопросы жизнедеятельности людей, потому что люди селились возле этого лимана. Мы встретимся с представителями Николаевской области и договоримся. Я надеюсь, что они должны принять какое-то посильное долевое участие в решении этой проблемы. Важно отметить, что на спасение Телегульского лимана ученые отводят не более 3 лет. В противном случае он может настолько обмелеть, что из цельного водоема превратится в несколько озер с повышенной соленостью. Благодаря цикличности природных процессов, естественным путем к прежнему состоянию лиман может вернуться только через 40 лет. Благодаря строительству канала уже через 1,5 месяца после его открытия лиман наберет необходимый объем воды.